Ну что ж, снова всем привет, дорогие друзья. Вот я опять у речки в своей деревне Большое Заборье. Я вам показывал еще в прошлом году. У меня есть видео на канале, где я делал то самое перильце у мостика. По сравнению с тем годом здесь уже вот так вот все заросло. Никто здесь ни зачем не ухаживает. Такая вот травища. Бурьян самый настоящий. Лопухи здоровые, крапива. Даже и тропинка заросла. Старый перильце, который делал мой дедушка. Вот это мы с ним тоже тут делали. Мостик мой дедушка тоже делал. Старый перильце тоже делал мой дедушка. А это уже делал я в том году. Оно уже чуть постарело, так сказать. Потемнело. Ну, все еще держится. Да и будет, думаю, долго держаться. Видите, тоже уже заросло все. Основание от старого столбика еще можно увидеть. Здесь кто-то вот так здорово распрудил речку. Посмотрите, она широкая стала. Раньше никогда такого не было. Ну, может быть, и было. Была она широкая, если только еще в прошлом веке. Здорово, конечно. Смотрите, какое обилие головастиков. Ну, сейчас мы пойдем на другую сторону речки, через эту трубу. Такие надписи тут вот кто-то когда-то оставлял. Город Киров, 1995. Город Киров — это соседний город от нашей деревни. Ну вот я уже и на другом конце. Да, разве я мог подумать, что я когда-то здесь буду стоять, здесь были заросли. Сейчас благодаря тому, что здесь все распрудили, теперь сюда можно встать. Здорово. Сейчас будем вылезать обратно. Уже не по трубе.
Так что вот такие дела обстоят с речкой. Ну а теперь давайте поедем, прокатимся. Я вам покажу поле, на которое в прошлом году корчевали трактора. Кировец здоровый, всем известный, и белорусы, тоже большие такие. Точно не знаю индексов этих белорусов. Вот, кстати, красивый люпин растет какой. Это вот в прошлом году здесь насыпали еще дорогу. Вот видите, какая колея. Раньше ее здесь такой не было, но так как ездят трактора. А вот это самое поле, да, которое в прошлом году корчевали, оно уже успешно заросло травой. А до этого здесь были просто деревья. Тоже лес был. Так что вот так теперь. Давайте проедем дальше по колее. Я вам покажу, как там изменилась дорога. У меня тоже есть на канале видео, когда я еще на своем велогибриде туда ездил вдоль высоковольтной линии. Вот как раз таки сейчас я им покажу, как там еще больше раздолбилась, разъездилась дорога тракторами. Посмотрите, какая колея, стала еще больше. Видны тракторные следы от покрышек. Давайте туда дальше проедем. Там еще более впечатляющее зрелище. Конечно, на обычном велосипеде не особо удобно по такой дороге ездить. На гибриде, конечно, удобнее за счет тяги от электроаккумулятора. Но, тем не менее, показать вам хочется. Вы только посмотрите, какая здесь горка образовалась. В прошлом году такого не было. Здесь тоже, конечно, была колея, но чтобы настолько... Вы посмотрите. Вчера я с ней уже тут съезжал. Сейчас повторим это и сегодня. Так что вот так вот. Посмотрите, какая тут глина. Все это повыдолбилось. Ну и вот туда дальше я ездил в прошлом году. Дорога, предположительно, я так думаю, идет до деревни Фоминича. Вот. Откуда трактора и ездят. Ну или куда-то в ту сторону, в общем. Так что вот такая тут колея. Ну и сейчас я уже поеду обратно. Но я все-таки ехать не решил. Решил опять прокатиться по этой дороге. Да, помню, как здорово тут катался на своем велогибриде. Дорога хорошо укатана. Она туда идет дальше. Наверное, мы уже туда не поедем. Уже как-нибудь в следующий раз.
такая стала колея за нашим домом. Отличная горка.